Всем привет! С вами я, Кэт. И сегодня, как вы уже, наверное, догадались, я решила провести рум-тур. Итак, давайте начнем. Моя дверь светлая, так же, как и обои в коридоре. Здесь у меня находится носок новогодний, потому что Новый год уже буквально через 4 дня. И надпись «Злобно пожаловать» — это еще Словина. Итак, давайте же зайдем в мою комнату. Сразу хочу сказать, что я ее делю с 17-летней сестрой Катей. И поэтому там не только мои вещи. Давайте же зайдем. Комната у меня 17 квадратных метров. Так, давайте я закрою дверку. Носочек мешается. Вот. И с другой стороны двери вы можете увидеть у меня вот такую вот надпись. Но это наклейки специальные. Здесь написано ответственно за э, противопожарное состояние помещения. Катя и Саша при пожаре звонить 101. Вот здесь вот у нас есть выключатель. Так, что-то у меня с фокусом стало. Вот все. И вот такие вот клевые у нас обои. Но фишка нашей комнаты не обои все, а Потолок. Потолок у нас натяжной, и он у нас небеса. Вот такие вот обои. Сама наша комната выполнена в сине, коричнево, красных тонах. Ну, цветах тонах. Вот. И здесь нас еще встречает вот такая вот штучка, которая висит на двери. Сюда я иногда складываю свои игрушки. Здесь также висят две сумочки, с которыми я летом хожу гулять. Ну или в театры какие-то. Вот эта штучка опять же синяя. А, груш... Также здесь стоит моя боксерская груша. Она желто-красная, 10, -ки... 10 килограммовая. Мы ее летом будем вешать на балкон. Но а сейчас зима, зачем она мне на балконе? Вот такой вот пакет, с которым мои сестра либо на танцы, либо на физру. Дальше идет шкаф. Когда мы видим шкаф, то вот здесь вот висят мои школьные брюки, жилетка, две жилетки и рубашка. Вот такой вот шкаф, внутри которого у нас, у нас находятся всякие платья, даже маленькие у меня уже которые. Дальше идет кровать моей сестры. Снизу у нее находятся шкафчики, сверху стеллажи для книг и также тут есть монополия и коробочки от айфонов. Вот такой вот стеллажик. И также я хочу вам показать вот эту вот зону, ну вот эту стенку. Мы ее делали сами с сестрой. То есть вот эти всякие штучки наклеивали. А также вот здесь вот у нее есть значок не курить и формулы всякие. Здесь ее книжки, а вот это все мои. Вот тут вот тоже у нас находятся книжки и ящички. Это чехол от ноутбука моей сестры. А это ее кофта. Дальше идет комод. А, сразу говорю, то что этой мебели а, мне вот сейчас 10 с половиной лет. И эта мебель была уже когда я родилась. Я точно не знаю сколько ей лет, это а уже много. Дальше вот здесь идут это все мои учебники какие-то, тетради и там дополнительная литература. Дальше переходим в учебную зону. Здесь у меня стоит тубус. Это сестры. И папка для, для ИЗО. Моя. Здесь у нас какие-то вещи лежат. Вот там вот коробочка. Именно вот эта, да. От ноутбука. Там у меня находится кинетический песок. Так-то это компьютерный стол. Но сейчас у нас каникулы. И из него я сделала пеленальный столик. Вот, да. Здесь лежит мой английский. Ну, одна часть моего английского. Потом Слова песенки Рута за родного Дженди и история про Микки Мауса. И также вот здесь у меня лежит моя камера. Внизу у меня находится коробка со всякими красками, бумагой, блокнотиками. Здесь тоже всякие такие вещи. Дальше идет мой портфель, который я еще с пятницы не разобрала. Хотя сегодня уже воскресенье, и, по сути... Ну, по сути, уже каникулы, я не знаю, зачем. Дальше вот здесь стоит стул, на котором сидит моя бабушка, когда, ну, видите ли, она не верит, что я могу делать одно домашнее задание, и поэтому я сижу вот здесь, а бабушка вот тут, и она как бы, ну, вот как бы, да, не смотрит все, что я проверяю, ну, что, что я проверяю, все, что я делаю, вот. Дальше у нас есть здесь... Здесь у меня подоконник со всякими словарями, резиночками и сломанными станками. У нас выпал снег, и это наш балкон. Да, но он у нас не застекленный. И у него сильно дует. Дальше стоит гитара еще моей мамы. Дальше у меня тут лежит на комоде моей сестры. Он красный. Двухсторонний и обычный скотч. Всякие диски. МП-3 установка. Ну, как я ее называю. Дальше тут идет портрет Масута Цуаяма, создателя. Э, это один из выдающихся мастеров э, карате. Обладатель 10-го дана, создатель стил стиля киоку которым я занимаюсь. Вот такой вот... Э, этот... Забыла. Короче... да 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 я забыла, как она называется. Да. Сертификат на то, что я сдала на следующий пояс. И тут о, написано Бранчифом Чусова Александра, Успехов во всем. Вот. А это этот кубок моей сестры. И там грамоты ее. А дальше вот здесь портрет моей сестры. Это я со своей сестрой четырехюродной, ее подругой и ее братом. Ну, моим братом, соответственно, тоже. Коробочка от конфет Джелли Белли. Их у меня тут осталось совсем чуть-чуть. Штуки три. Книжка «Облачный парк», которую я в данный момент читаю. Хоу э Китти -э, игрушка. Резинка моя. Еще одна резинка. Духи всякие и штучка для волос. Дальше идет чемодан с принцессами Диснея. И вот там вот, вот там вот свалка, именно вот там вот. Всяких игрушек дальше идет моя кровать здесь у меня находится зарядка от телефона провод от этой штуки mp3 зарядка от камеры две снежинки которые я только что сделала а потом здесь у меня сейчас спит козел да вот именно да, это я козел сплю сейчас здесь вместе с зайчиком моим а дальше идет у меня а да кстати забыла вам показать у меня над окном моим висят вот такие вот носки к и вот этот там перевернулся. Давайте сейчас залезем, его перевернем. На нем написано А. Катери... Ну, Екатерина или Екатерина, в общем, Катя и Александра. Здесь у меня стоит глобус, который можно может подсвечиваться, и я на него одела новогодний колпачок. Тут карта Марса. Дальше, здесь у меня такой новогодний уголок, здесь стоит Санта Клаус, сидит Мартышка, разговаривает по телефону, из киндер-мини-микса я сюда сложила всякие свои игрушки киндеровские, здесь, здесь, здесь у меня, короче, это вроде бы брезгливость, я не помню точно, здесь башенка из Дина, кошелек из резинок. Вы думаете, это резинки? Нет, это киндеры, которые не поместились вот сюда. Дальше тут у меня всякие резинки стоят для волос. Часы 55 лет победы. Копилка. Крыса. Всякие бантики там тоже беленькие резиночки. Дальше идет мой. А, это мой комод, да, кстати. Дальше идет мой игровой уголок. Он такой большой, но как бы у меня игровой уголок это весь пол вот этот. Какие-то у меня досочки прикольные. Тю -тю. Вот здесь у меня стоит рюкзак, с которым я вчера ездила. Э, на вручение, ну, короче, наград, типа за целый год по карате. А, вот здесь вот у нас стоит, это, в общем, две коробки моей сестры. Мой Хаммер игрушки. Пустая коробка с сайта Озон. Это коробка полностью для бейбиков. Всякие тоже игрушки. И это куклы. Э, и вот здесь вот у меня плюшевые игрушки в такой вот коробочке. Дальше вот такая вот коробочка милая. Это мы на дне науки вырезали ее. Обклеивали свинными скотчами. Вот. И на ней сейчас стоит мой шлем. Но он мне нужен был, когда я училась кататься на роликах. С человеком пауком он такой шлем, но он уже старый. Но он мне до сих пор как раз. И тут в углу у меня лежит мячик мой. За 30 рублей. Вот такая вот у меня комната. Да, ну не знаю, кому-то она покажется маленькой, кому-то нет. Ну, вот такая вот у меня комната, я вот так в ней живу и делю ее вместе со своей сестрой. Считается, что вот этот вот угол весь ее, ну, в основном, а вот это вот, это вся моя. Я раньше представляла себе эту комнату, то, что вот там вот, вот там на месте стола будет стоять э, телевизор и Xbox мой. Вот здесь будет моя кровать в углу, вот тут вот мой стол, вот здесь комод для вещей. Вот там вот чуть-чуть совсем. Ну вот этот вот уголок весь. Будет игрушек. И я буду вот здесь вот стоять и играть в приставку, да. Но этого не случилось. Но возможно, когда моя сестра съедет, я надеюсь, что это будет скоро, то эта комната станет моя. То есть мне будет уже лет 13, может быть, побольше, но это будет моя полная комната, собственная. Ну, возможно, я не в нее еду. А сейчас я вам покажу, в какую. проект там сейчас не убрано. А вот в эту гостиную. А гостиная переедет ко мне в комнату. Вот. Я здесь, возможно, буду жить. Не знаю точно. Ну, а на этом я буду заканчивать свой рум-тур. Не забудьте поставить лайк, подписаться на мой канал. С вами была Саша. Всем спасибо, всем пока. До новых встреч.